Урожай 2014. Не только на запасе достатковую колькость, а и заховать якость. Такая задача сегодня стоит перед нарыхтушчиками Городнины. За процессом назирал Юрий Печер. Сезон нарыхтовок сельскохозяйственной продукции в области идет полным ходом. Областным центре главным предприятием по обеспечению горожан и гостей города у зимового периода садовины и городниной будет державное гандлевое предприятие «Плод Городнина». Первые культуры, которые уже закуплены, ассортированы и заклазены на заховывание бульба и цибуля. Брестским облсполкомом доведен план закладки в стабилизационный фонд нашему предприятию под овощной продукции на 2014-2015 год. картофеля картофель 990 тонн, моркови 220 тонн, свеклы 200 тонн, лука 300 тонн и капуста 600 тонн. По бульве план нарыхтовок камаль выкананы. На наступном тыдне на заховывание пошлось поступать морква, бураки и капуста. У продукция проходит обовязковый контроль на утримание нитратов и радионуклеидов. Працует и комиссия по якости. Брестским горосполкомом создана комиссия по приемке плодовочной продукции стабилизационный фонд. В нее входит представитель горосполкома, представитель Центра стандартизации и метрологии. Поэтому в стабилизационный фонд закладывается в только качественная продукция. У целом продукции планируется на запасе на 10% больше за минулогодние объемы. Для споживцов продугледжена и больше упаковка. Для этих мед на предприятии в новом сезоне запустили специальную линию, которая позволяет фасовать городнину от 2,5 до 25 кг сетку. Ценовый фактор обещает быть амаль на узровне года минулого. По сравнению с прошлым годом цены немножко выше, но, но не намного. Не намного. Я думаю, что на ярмарках будет уровень цен такой же, как и в прошлом году. У нас вот продается на ярмарках очень много продукции. Мы выставляем порядка шести точек на ярмарке в каждый район города. И продается большой объем продукции. Оборот денег, естественно, и как бы так для нас это очень выгодно. Уся Городнина для стабилизационного фонда только мясовой вытворчести. Для этих мэт весной заключены погоднение с подарками и фермерами. Проплачены кредиты, как быть упевненными, что городина не пойдет за в области и краины побольше больше высоких ценах. Юрий Печур, Александр Севицкий, областные новины, Брест.